Для многих иерусалимцев, бывших узников гетто и концлагерей, как и для руководства Всеизраильской ассоциации, уцелевших в концлагерях и гетто, Ефим Гринберг был хорошо знаком. Не по годам активный, Ефим сумел объединить вокруг себя практически всех русскоязычных пожилых людей, прошедших через все ужасы и испытания на оккупированных фашистами территориях бывшего Советского Союза в годы Второй мировой войны. Этот озвученный фотоальбом посвящен светлой памяти Ефима Гринберга, замечательного человека и прекрасного организатора. Представленные в этом альбоме фотографии и в первую очередь охватывает деятельность Ефима за последние 7 лет его жизни, и только небольшая часть фотографий касается его становления как личности и его семьи. Необходимо сразу отметить, что Ефиму и его жене Софье удалось воспитать замечательных детей и внуков. Особенно ярко это проявилось в самые тяжелые и трагические для этой семьи годы, когда сначала выявилось раковое заболевание у Софы и затем у Фимы. Была проявлена такая преданность к ним от членов этой семьи, которой трудно себе даже представить. Поразительным фактом была и та материальная и материальная поддержка, которую оказывали им в эти годы христианские организации. Здесь было все. И посещение Ефима и Софы, и молитвы во имя их спасения, и продукты, и лекарства, и даже предложение оплатить поездку Фимы в иностранные клиники для лечения за счет христианских организаций. Мы искренне благодарны семье Фимы и христианам за такую помощь и поддержку. Она позволила продлить жизнь этих замечательных людей, Фимы и Софы. В фотографиях этого альбома многие люди узнают себя. На этих фотографиях запечатлены рядом с Ефимом люди, активисты нашей организации, люди из нашей Всеизраильской ассоциации, руководители и сотрудники христианских организаций, взаимодействующих с нами. На фотографиях также запечатлено участие Ефима в различных встречах, конференциях, собраниях, манифестациях. Однако удалось заснять только маленькую часть фотосюжетов той огромной работы, которую Ефим взвалил на себя. Жизнь Ефима начиналась с трагических обстоятельств. В возрасте около 6 лет Ефим потерял своих близких, включая маму, 2 сестренок, дедушку и бабушку, и оказался в лагере смерти в Доманевке на Украине. Все, что он там пережил, не поддается описанию, ведь он к тому же был маленьким ребенком. Нелегко было ему и в первые послевоенные годы, когда находился в детских домах для сирот, не только из-за голода и холода, но и по причине его еврейского происхождения и антисемитизма, проникшего также в детские души. Но эти обстоятельства только закалили характер Ефима. Там, находясь в детских домах, он вопреки всему окончил 7-летку. Затем было ремесленное училище, где Ефим учился на слесаря. Потом был завод в Одессе, армия и комсомольская путевка на работу в Донбасс. Здесь Ефим проработал 42 года, продолжая учиться. Он закончил техникум, где получил специальность механика по металлургии. Затем он получил высшее образование по специальности оборудования заводов черной металлургии. Соответственно, менялся и характер работы, от слесаря к механику, затем мастер и главный инженер управления рабочего снабжения металлургического комбината. В 1957 году Ефим женился, а в 1997 году репатриировался вместе со своей семьей в Израиль. Из 9 человек семьи Ефима в военное время выжил только он один. У Ефима своя большая семья, сын и 2 дочери со своими семьями, 7 внуков и есть уже правнуки. Приехав в Израиль со всей своей семьей, он продолжал работать. Благодаря его активной деятельности и настойчивости удалось собрать воедино в одну организацию бывших узников гетто и концлагерей времен Второй мировой войны, проживающих нынче в Иерусалиме. Вначале наша организация вошла составной частью ветеранской организации города, руководителем которой является Ульф Соломонов. Все мероприятия нашей организации проводились на базе общинного дома. Ефим привык к активной работе наиболее дееспособных людей из среды бывших узников. По линии нашей организации мы участвовали в ряде демонстраций и маршей жизни бывших узников со всего Израиля, направленных на повышение уровня жизни, пережившим катастрофу.
Мы начали принимать делегации из разных стран и общаться с ними. Организация установила тесные контакты с христианами и евангелистами, которые оказали и оказывают нашей организации не только моральную, но и материальную поддержку. Окрепнув, организация присоединилась к Израильской ассоциации уцелевших в концлагерях и гетто. Ефим Гринберг и представители нашей Иерусалимской организации принимали участие во Всемирном конгрессе русскоязычного еврейства в Берлине в декабре 2009 года, на международной конференции в Одессе в сентябре 2009 года, посвященной 65-летию освобождения узников гетто и концлагерей на оккупированных нацистами территориях. Благодаря Ефиму группа наших узников побывали в гостях у польских христиан-евангелистов в июне 2011 года, а также в Швейцарии в декабре 2011 года и в мае 2012 года в гостях в семье Брэдли Анталовича. Придавая большое значение контактам с людьми в разных странах и прекрасно зная всех людей своей организации, Ефим лично осуществлял подборку людей на эти поездки. И надо отметить, что его выбор был удачным, и эти люди достойно представляли нашу организацию на таких встречах. Некоторое время тому назад Ефим Гринберг побывал на приеме в его честь у премьер-министра Израиля Биньямина Нетаньяху. Несмотря на тяжелейшие и неизлечимые заболевания последних 1,5 лет, Ефим осуществлял до последних дней своей жизни руководство нашей организации. Его последней и наиболее значимой задачей он считал организацию Дома узников. При непосредственной активной помощи Лили Глазер ему удалось получить согласие мэрии Иерусалима на использование в качестве такого дома бомбоубежища на улице Газа в Иерусалиме. С помощью американских спонсоров, христиан-евангелистов, удалось провести капитальный ремонт, оснастить это большое по размерам помещение, примерно на 150 человек, современным оборудованием. Еще при жизни Ефима с его участием открыть этот объект в качестве клуба узников. Ефим придавал этому дому узников огромное значение, учитывая его наличие в столице Израиля, Иерусалиме, городе, который посещает многочисленные делегации, в том числе и заинтересованные в контактах и информации от людей, переживших Холокост. Думается, что лучшим выражением дани памяти будет присвоение этому дому имени Ефима Гринберга. Здесь далее представлены снимки последних месяцев жизни Ефима Гринберга. Он по-прежнему был активен, хотя все это давалось ему огромным трудом.